В этой части ролика мы расскажем вам о том, как устроен агрегат со сливом мусора в канализацию, о том, как он работает и что необходимо сделать для его подключения. После запуска агрегата открывается электрический клапан, который стоит на корпусе пылесоса. Во всасывающий патрубок поступает вода, мусор смешивается с водой и попадает в емкость. Вода поднимается до определенного уровня, касается электродов внутри емкости, аппарат останавливается, открывается клапан, вода удаляется в канализацию самотоком. К месту установки агрегата необходимо подвести канализацию 50 мм диаметром и водопровод. Здесь мы видим латунную сборочку, которая состоит из вентиля, фильтра и штуцера для подводки воды к агрегату. Необходимо размещать агрегат как можно ближе к центральной канализационной трубе диаметром 100 мм. Это нужно для того, чтобы вода удалялась из агрегата полностью за как можно более короткий промежуток времени. Если это невозможно сделать, на корпусе агрегата находится табло с кнопками программирования задержки запуска агрегата. То есть можно запрограммировать от 5 до 35 секунд задержку. За это время вода должна полностью удалиться из контейнера. С помощью агрегата автоматической серии можно выполнять влажную уборку. Как это работает? У нас есть вот такое приспособление, которое состоит из шланга всасывающего и шланга для подачи воды из водопровода. Рядом с вакуумной розеткой мы устанавливаем розетку для подачи воды. Они абсолютно одинаковые по дизайну. Всасывающий шланг мы, как обычно, подключаем к вакуумной розетке. Шланг для подачи воды подключаем к водорозетке. Все происходит очень быстро. Сейчас мы вам покажем, как с помощью центральной системы можно качественно почистить ковер без применения моющих средств. Мы наливаем кетчуп, много кетчупа. И начинаем уборку. Какое основное преимущество уборочной системы DrainVac с автоматическим сливом мусора в канализацию перед мобильными пылесосами с функцией мокрой уборки? Прежде всего, это то, что в процессе уборки из мобильного пылесоса необходимо очень часто удалять грязную воду и добавлять новую. Если вы пользуетесь центральной уборочной системой DrainVac, у вас всегда будет неограниченная подача воды к месту уборки и автоматическое удаление грязной воды в систему канализации.